Хотел записать такое вот видео еще. Приобрел вот такой моторчик. Yamaha 2.5. 4 такта. Ну, была у меня Yamaha 9.9 15. Это лодка металлическая. Сейчас проходит реставрацию. Вот, стекло купил новое. Но еще в процессе сборки. Основное все сделано. А по мелочи вот эти остались поставить рамку. То есть вот заказал в Великом Новгороде со стеклом тонированным. Вот так покрасил. Такой руль. Вот. И хотел что показать в этом видео. Ну, планирую поставить Yamaha 25. Но так как цены сейчас на них бешеные. Вот купил пока временно. Ну, условно на лодке выйти, посмотреть, прокатиться, порыбачить, потроллинговать, почему нет. Такой моторчик 2007 года. Наработка у него, как сказал хозяин, около 6-7 часов всего лишь. Но это и видно по состоянию мотора. Даже пленками весь обклеен. Вот. Слил масло в двигателе. Ну, там как чуть темненькое. Слил в редукторе масло. Вроде как уже типа обкатку прошел. Считается масло как слеза была в редукторе. Чуть-чуть не хватало уровня. Ну, нормально. Винт, посмотрите, состояние винта. Чуть-чуть там походил. Я так понимаю, шплинт вообще не трогали. Родной. Вот это винт родной. Состояние. Видите, какое? Вот. Вот мотор. Какая маркировка идет? С той стороны идет. Так, с фонариком хочу посветить. Вот, видите, 2007 год. Вот такой моторчик. Ну, все понравилось. Сейчас вот буквально его 10 минут назад обслужил. Поменял масло в редукторе, поменял двигатели. Все протер, помыл, обезжирил там от грязи какой-то там. Собрал за столько лет, хоть и мотор практически не эксплуатировался. Очень интересный моторчик. Вот еще пока не заводил. Сейчас пойду бочку наполню с водой и запущу. Смотрите, тут для 2.5 мотора румпель вообще серьезная. Кстати, какая рукоять. Как на полноценном, допустим, 5-сильном там, или я не знаю. Но на Yamaha 9.9 такой же румпель. Только что по длине, может, больше. Кстати говоря, вот здесь вот он не упирается в транец. Не в транец, вот эту стенку. Yamaha 9.9 ложится прямо сюда. На этом можно, ну, походить. Ну, взял как временный вариант. Потому что планирую купить Yamaha 25-ку, может быть 20-ку. Но цены, говорю, повторюсь, что космические. И как бы, ну, в ближайшее время, скорее всего, я не возьму такой мотор. Буду копить, на рыбалку хочется всегда, поэтому пока буду на этом моторчике ходить. Хотя бы условно выехать, порыбачить немножко. Я думаю, что будет лодку потащить с какой-то скоростью. Для троллинга пойдет. Вот. А потом, может быть, куда-нибудь, не знаю, на какую-то маленькую резиновую лодку поставлю. Ну, подумаю. Но продавать его точно не буду. Чтобы по лесным рекам, допустим, может быть, ходить. Ну вот, все, вот такое коротенькое видео. Ну, тут пока все в процессе сборки еще. Так, ладно, все. Всем пока.